Вчера папа Каренчику подарил такую машину прям моего роста. Реально, она такая огромная. Каренчика, давай ее будем распаковывать. Дай. Да. Дай. Ну что, ребята, вы готовы? Значит, распаковываем. А не двигать. Здесь такие разноцветные машинки, такой красивый цвет синий. Это КамАЗ с фурами, маленькими машинками. Ребята, смотрите, какие прикольные маленькие разноцветные машинки. У меня прицепы такие. Нет! Эй! Вот это открывается. Здесь такая штучка открывается, чтобы машинки могли заезжать. Каренчик, давай сложим целого КамАЗа. Да. Давай. Это будет первая часть. Да. Это вторая часть. Иду. И третья часть нашего КамАЗа. Вот такая большая машинка. Прикольная, можно с ней поворачивать в разные стороны, она может такой даже делать почти квадрат. И это гоночная машина. Здесь есть красная, синяя, зеленая, желтая, черная и белая. И еще разные, опять-таки, повторки. Белая и черная. Вот такие прикольные. Мы будем их сейчас вынимать. Этих машиночек. Сейчас мы эти все прикольные машины поскладываем. Вот такие 12 машинок к нам попались. Такая. Ой. Какая. Мне папа тоже сделал подарок и купил вот такие мягкие игрушки, потому что я их люблю. Вот такая миленькая черно-белая собачка. Эй! А это сладкий тюленчик. Посмотрите, какие у нее смешные ножки. Это нежная собачка. Она умеет гавкать. И такая кучерявенькая собачка. Ребята, подписывайтесь на канал моего братика и ставьте лайки, потому что наша машина очень крутая. Каренчик, давай будем играться моими собачками. Ой, братик.
Каренчик, ты поиграешься со мной куколками? Плохой братик. Каренчик, я сейчас положу куколки и принесу для них одежки, и вместе поиграем. Ну все, Каренчик, я вернулась, будем играться. Карен, что с моими куклами? Что ты сделал? Что это такое? Я сейчас маме расскажу. Ну какой же ты плохой.